Потребность в воде достаточно высока. В среднем за жизнь в 70 лет человек употребляет 80 тонн воды. И при таком громадном потреблении на протяжении жизни и, соответственно, на протяжении каждого дня очень большое внимание должно уделяться качеству воды. Разные источники воды могут нести себе разную опасность. Если мы берем поверхностные воды, то есть это колодец, это речка, это озеро, это ручей, это неглубокая скважина, то такая вода может приносить в организм человека различные пестициды, гербициды, потому как то что то чем обрабатывались поля, а это все может легко попадать в поверхностные воды и таким образом попадать в организм человека. Если мы берем водопроводную воду, то трубы могут служить местом для размножения патогенных бактерий, грибов, Который размножаясь в таких условиях своими токсинами будут обогащать эту воду. И вода, неподготовленная может служить достаточно серьезной опасностью для здоровья человека, учитывая большое ее употребление. Если мы берем бутылированную воду в разных видах, то она может быть исходно чистой, но после откупоривания бутылки туда заходит воздух, воздух не стерилен, и вода становится великолепной питательной средой опять-таки, для тех бактерий, которые находились в этом воздухе. Поэтому, если мы берем воду после фильтров, не все фильтры в достаточной мере освобождают воду от содержащихся там микроорганизмов. А микроорганизмы, они в воду могут попадать как в процессе хранения, так и в процессе транспортировки. Просто в процессе отстаивания многие пытаются избавиться от хлора, просто отстаивая воду. Да, хлор уходит в воздух, он летучий. Важно правильно поставить эту емкость, чтобы потом не дышать этим хлором. Но... Контакт с воздухом приводит к тому, что в воду перемещаются различные микроорганизмы, там грибы, споры, их могут бактерии попадать и, естественно, размножаться в этих условиях. И употребляя такую воду без подготовки, человек может, ну, попадает как минимум на хроническое отравление, а если бактерий либо грибов было много, то он может попасть и на острое отравление. Поэтому вывод простой прежде чем пить какую-то воду, нужно знать, что эта вода исходно чистая и в процессе употребления она не будет нести опасность для здоровья человека. Самый простой способ э, решить эту проблему, это отфильтровать воду перед употреблением через картридж, который предназначен для того, чтобы бактерии, вирусы, грибы, а заодно и их токсины, а заодно и экологические токсины остались в картридже. А вода осталась чистой.